Только вера изгоняет дьявола. Только вера – это ключ, который открывает небеса, через которое Царство Божье приходит в твою жизнь, в твое тело, в твои эмоции, в твою семью. Вера – это канал, через который Бог изливает свою благодать на твою и на мою жизнь. Вы имеете веру Божью, которая имеет силу изгонять дьявола и побеждать все, что есть в этом мире.